Ну что, ветерок усилился, кого прижало, кто-то там он ползет издалека, а кто вверху, молодцы. Есть некоторые тяжеловатые, конечно. Вот он, рябогорлый. 3 сбоку пошел, сейчас вот ниже всех. Блин. Ну, вроде бы все одинаково кушают, а так вот тяжеловато он оказался. Хотя сейчас вот полез. Так, прошло немножко времени. Вроде бы вся толпа подтянулась. Все гребли домой брасом. Вот они, одни вот, одни выше там аж. Эти пониже, в общем, на 3 кучки разбились. Ниже, середина и самый верх. Сейчас. Вот они. Эти, кто пониже. Вот. Серединка. И вот это самое выше кто. Ну, как бы вот остатки. Уже прошло сколько времени. Вот эта кучка осталась. Ветер усиливается, конечно. Был запад, стал как-то больше, как юго-запад. Ну а вроде бы так и ничего. Ну давит. Тучки вон плывут. Непонятно, на дождь, на снег. Наш прогноз погоды, как всегда, пиздит, как собака на хуторе. Без остановки. Ну сейчас, вот я смотрел на свой брехунок. Ну вот кто больше летает, те все вверху, пошли вверх. Или кого чаще гоняю, не пойму. Как бы нравится им летать. Значит, им этот ветер... Не, ну бывает, да, давит и их. Вот крымачок тянется. Ух, красава большой. Говорят, парашюты эти не летают. Да, они жаворонки.